Привет, меня зовут Алекс, добро пожаловать на канал, посвященный фингерстайлу. И сегодня у нас видеоразбор песни What is Love от Hathaway. Честно признаться, я не очень люблю вообще слово разбор, потому что в моем представлении это что-то типа «Зажмите третий лад», вот так это, раз, два, три. Теперь вот этим пальцем мы дергаем вот это. Конечно же, есть люди, которым подходят исключительно такие способы обучения, например, самые новички, которые не могут себе позволить, особенно преподаватели, они сидят дома с ютубом и вот снимают, что там человек им показывает. Но дело в том, что фингерстайл это довольно сложный стиль, как те, кто много меня смотрит, уже знают об этом. Конкретно эту песню, кстати, вот давайте вы сначала ее посмотрите, прежде чем мы будем разбирать. Я играл, чтобы записать неполные 3 минуты, я уже говорил об этом в группе ВКонтакте, но скажу еще раз, я где-то примерно 6 часов потратил. Поэтому, честно говоря, я особо в этом видео смысла сначала не видел, но голосование показало, что довольно много людей хочет, чтобы я сделал действительно урок. Вначале я хотел бы рассказать, почему я выбрал именно такой строй для данной вещи. Тут всего 4 аккорда. Оригинальная тональность это соль минор. Потом си бемоль мажор, ДМ и F. Как вы видите, единственный аккорд, который здесь берется без бара, это вот ре минор, он же ДМ. Поэтому, если мы играем аккордами, то есть эту песню, тогда никаких проблем. Но в фингерстайле нам нужно и бас играть, и мелодию, и перкуссию, короче, много всяких штук, поэтому это совсем неудобно. Исходя из этого, я взял каподастер, надел его на третий лад, и получились вот такие аккорды. То есть уже форма Е знакомая. Как вы видите, остался из всех аккордов с баре только БМ. То есть одно баре против 3 явно лучше. И тональность более удобная. То есть нужно стремиться к тому, чтобы в аранжировке использовать те тональности, в которых задействованы открытые аккорды. Например, ЕМ, то есть ми минор, или АМ, ля минор. Две, наверное, самые популярные тональности для гитары вообще. Ну и почему я сделал дроп D, то есть опустил шестую струну на тон, потому что я так поиграл. И как-то мне этот показался бас очень жиденький, он такой, ну, понимаете, да, то есть нету этой, низа этого. То есть поэтому я взял и шестую струну опустил до ноты ре. Ну, сейчас она, конечно, уже не ре, но я мысленно все еще в предыдущей тональности. Кстати, Guitar Pro точно так же пишет. Вот он пишет как ноту ре, а на самом деле это уже фа. Под выбором ритм-секции в перкуссивном фингерстайле подразумевается выбор имитации барабанов, что мы будем имитировать на гитаре, чтобы воссоздать звучание барабанов, ну и баса, в принципе, тоже. И я конкретно на эту тему выложил бесплатный урок из моего видеокурса. Если вас это, кстати, заинтересует, вы можете пройти вот по ссылочке в мою группу ВКонтакте. В разделе видеозаписи вы найдете урок, называется Groove. Ну и если мало ли не найдете, я ссылки также оставлю в описании к видео. Это вещь в стиле диско, и стиль диско подразумевает, что на каждый бит идет бочка. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4. А на счет, то есть я ее имитирую запястьем, и на счет 2 и 4 у нас еще есть малый барабан. То есть раз, 2, 3, 4. И нам причем еще нужно ставить бочку. Раз, 2, 3, 4. Но это чудовищно сложно сделать, еще сыграв при этом мелодию и какой-то средний голос добавить туда. Поэтому я решил отказаться от этой идеи и решил обратиться к стилю фанк. В фанке пульсация 16 нотами. Что такое пульсация? Ощущение ритмическое. И за бас я взял основу раз, 2 и 3, 4. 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 Вот это ощущение было. И добавив к этому немножко фанка, вот этими пальцами, мы получили примерно вот такую ритм-секцию. Фанковскую.
примерно. Я сейчас подробно все более сыграю, уже крупным планом будут руки, но вот я хотел донести до вас именно идею вот этой выбора ритм-секции. Как известно, припев требует больше динамики, поэтому в припевах я добавляю имитацию бас-бочки на раз и два и, то есть раз, два и три, четыре, то есть оставляю тот же грув, просто еще добавляю бочку. Как вы, наверное, заметили, я вообще переделал форму песни, потому что диско в том виде, в чистом, как оно звучит, это электронная музыка. Я, кстати, впервые электронную музыку на гитару перекладывал. Но она не очень удачно на гитаре звучит в той форме, как она написана. Поэтому пришлось вот сделать такие части и комбинировать их. Затем начинается тэппинг и бас-бочка. Вот, кстати, еще одно место, про которое я забыл сказать, где она все время на каждую долю. В начале. Левой рукой делаем тэппинг. Вот это место самое сложное, я с ним очень долго сидел, потому что нужно сделать тэп по второй струне. И при этом вторым пальцем не сдернуть первую. У меня через раз это получается. То есть при одновременном тэпе мы должны подглушить первую струну. Он все равно проскакивает, зараза. И здесь мы еще добавляем вот этот вот Baby Don't Hurt Me голос. И идем на следующую часть. Начинается ритм-секция, то, что я рассказывал, раз, два и три. Причем вот этими пальцами я играю фанковскую часть и приглушаю левой рукой. Вот чувствуете? Это очень важно. Есть еще так называемые ghost notes. Я пишу их в скобках. Это значит, что это нота второстепенная, а основная нота, которая без скобок в это же время играется. Вот это место. Одновременный удар по струне и большим пальцем. То есть медиатором по шестой. Акцент, бас-бочкой и тэппинговый флажолет. Находим эту ноту здесь и бьем пальцем по самому ладу. О, нашел. И можно вибрато сделать. И идем уже на припев. Для полноты звучания я беру часто не только мелодию, то есть вот она только мелодия, а еще добавляю туда все струны. Вот не всегда попадаю. Дальше как раз вот эта часть с бас-бочкой на каждую долю. Да, акценты с бочкой. Дальше идем еще на один куплет. Я его уже играть не буду. Сыграю еще одну часть песни. У меня струны уже не совсем свежие и тональность переделанная. Каподастер плюс дроп D, поэтому на верхних может не строить слегка. Эта часть играется два раза, я же сыграю один, чтобы не затягивать этот урок. Ну и заключительная часть.
и в самом конце я играю то же самое, что в начале. У нас спад происходит. 2 раза. И в конце добавляю флажолеты. Искусственные. Здесь он будет. Вот такая вот получилась сложненькая аранжировка, но, как говорится, глаза боятся, руки делают. Обязательно смотрите файл Guitar Pro, который я прикладываю в описании к видео. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. И до встречи в скором времени. Пока.